Обязательно посмотри это видео. Друзья, если вас мучает затяжной кашель, и вы перепробовали все аптечные средства, и все равно вам не помогает, я вам подскажу один рецепт, который уже испытан нами. Для этого рецепта вам потребуется всего лишь навсего луковицы кусочек, молоко любой жирности и металлическая кружка либо чашка. Нарежьте лук мелко-мелко, вот так. Вот такими кусочками нарежьте лук и засыпьте в металлическую кружку. Нужно этот лук залить 150 мл молока. Это вот приблизительно вот столько. Эту смесь нужно довести до кипения, прокипятить где-то 1-2 минуты. Процедите эту смесь. Выпейте эту смесь в горячем виде перед сном. Хотите, можете с медом. И избавитесь от самого затяжного кашля.